что ты видишь, это надо почувствовать, это надо походить, это надо понюхать вот эту вот тундру. Слушай, ну отличный маршрут, просто. Маленько тут, конечно, меня так подсносило. Да, здесь глубже, я не знаю, почему здесь ходят. Вот я тоже не знаю, а теперь вот... Теперь там ходим. Это первые розовые цветочки. А как сейчас цветет морожка. Это фантастическое зрелище, абсолютно. Карликовые березы. Я что-то раньше думала, что карликовые березы